Всем привет, ребята! На канале Мистер Дима. И сегодня мы продолжаем играть в игру Angry Birds. Я тут вот это кое-что посмотрел, сюда зашел. Нет, не это. Вот это. Я заинтересовался. Что за Angry Birds on the Run? Посмотрел. А это, оказывается, прикольный сериал, где злые птицы Ред, Чак и Бомб попали в реальную жизнь людей. Ну вот, тут написано. Ну и я вам рекомендую посмотреть. Прикольно. А мы начинаем играть. Mighty Heights. Кстати, эти уровни я уже все прошел. Ну, давайте посмотрим. Максимально. Так. Блин, я уже забыл, как там проходить. Скидываем. Да. Так, я скинул. Ого. Давай, капрал. Синтус, падай. Падай, я сказал. Как? Он устоял. Блин, а у меня осталось 2 птицы всего лишь. Блин! Все, можно считать, я проиграл. Снова. Это нечестно. Есть! Блин, а король-то того. Его теперь, наверное, не достать еще. А, ну у меня 3 птицы есть еще. Две. Давай. Вся надежда на тебя. Да ладно. Короче, раз этот уровень пройден, не будем его задевать больше. Я уже не помню, каким образом таким волшебным я прошел. Да, одна свинья. Angry Birds 2 куда легче. Я там вообще почти не проигрывал. Если только на некоторых уровнях. Но я там так жестко не проигрывал. Блин. Я... 1-0. Да. Наконец-то я прошел спустя несколько секунд. 4 звезды. Идем дальше. Вы чё, нас скейтбордисты? Типа. Все, нету скейтбордиста. Не, нереально типа скейтбордисты. Это судья, наверное, какой-то. Усатый. Сейчас прошел. Так, идем дальше. Да блин. Идем дальше. Да что ж такое? Я хотел, чтобы упало. Вообще ужасно. Распросите свое яйцо, не могу найти на подходящий момент. Ну наконец-то. Так, Ред, что мне тут с тобой делать? Так, ничего, понятно. Yes, я прошел этот уровень.
для чего мне тут синюю троицу дали? Специально, что ли? Поиздеваться? Или просто ж так? О чем думали разработчики? Так, этих прибил. Дальше. Никого не прибил. Я прошел этот уровень. Идем дальше. О, даже на 3 звезды прошел. Свин, ты умрешь? Нет. Я прошел. 1 звезда. Блин, а у меня все вот 1 шаг. А там еще одна мелкая свинюха. Блин, 1 осталась. Блин. Прошел. 1 звезда. Нет, 2. 80 звезд. Кораблик тут у нас плывет. Нету кораблика. Маяк. Маяк железный, блин. Ой, какой железный, каменный. Реды, толкайте. Понятно, я проиграл. Надо было сначала с маяка начинать. В смысле? Фух, наконец-то я прошел этот уровень. Три звезды даже. Корабль морской. Давай так. Блин, целься ты в середине. Есть, я прошел. Это 1 звезда. Синяя троица за рулит. Ничего. Не зарулила. Этот уровень легкий. Дальше. Да ты умрешь, нет. Нет, походу не умрет. Значит, я им помогу. 1 звезда. Ну и ладно.
Вот так вот. 2 звезды. Ого! Четко. Ну и все. Мы прошли. Все благодаря вот этой штуковине. Где еще-то свиньи? А, все, это. Я уже думаю, будете свиньи. 3 звезды. Ну ладно, ребят, давайте на этом будем заканчивать. Вы были на канале Мистер Дима. Всем удачи, всем пока.